мне долбануть, а тут же выписывать. Смотрите. Особливый прием громадян є важным заходом реализации конституции права громадян на зверь. Я хочу спросить Татьяну Ивановну Томчинской, когда она была в село как в последний раз с особистым приемом. Это закрытая информация, нигде ее не могу найти. Почему я должна сюда к вам приезжать? У вас есть выездные комиссии. Когда вы в следующий раз приедете в Грецию? Вы прием, вы здесь не распространяете, вы ставите прием Только. У вас нет, согласно вашей судовой инструкции, вы должны... Приемы вы ставите прием, вы здесь на территории Шамовской громады. Вы сразу означаете населенный пункт села Бритівка. Правильно? Хорошо. А когда вы туда ездите? заедете? Коли? Шамбов? Шамбов. А, в месяце, в сечне месяце. Я могу помолиться, но здесь в сечне месяце. То есть раз в год вы туда ездите? заедете? Бабушки должны раз в год. по распоряжению. Раз в год. Можливо, это громада, да, было. Хорошо, да. Дальше. Недопущение дня необзначных, необрутованных, и неполных ответов за зверненням граждан с порушением сроков, установленных законодавцами, да, беспредставной передачи розыгрыша взвернений органам. Чем вы занимаетесь в этом морозвейку, я на морозвейку жалуюсь, а вы меня посылаете в морозвейку. Так вот эти вот знущания все за вашим письмом есть, особые. Створение умов для участия заявников у представницы поданных ним заяв. Это там, где вы говорите, что я не причетна. Смотрите, вы тут же мне пишете, что я причетна. Скарб, надание возможности знакомиться с материалами перевира. Посадова особа, яка здійснює особистий прийом, это к вам, Сергій Петрович, несе відповідальність за якість та повноту питань, порушених взайменком і внесених до її повноважень. Скажіть, а що ви зробили, как вы повели? Значит, вы мне не відповідали, непонятно что, я прийшла к вам? Да? І ви мне говорите, що ваше право звернуться до суду. А як же тогда? Закони у вас не стосуються, да? Закони всі стосуються. Всі стосуються, отквіть. Однак в межах повноважень, в межі повноважень, а -а -а. наші визначені законом то, то, у вас... про місцеві державні адміністрації. Так, то, что я сейчас говорила, говорила, ви нічого не усвоїли. Правильно? Почекайте, ви кажете в межах повноваження. Я вам поясню. А -а -а. Законом про місцеве самоврядування визначені повноваження безпосередньо органів місцевого самоврядування. Є повноваження, власні, є делеговані. Власні повноваження це ті повноваження, в які не має права втручатися районна державна адміністрація. Це регламентовано в законі України про місцеві державні адміністрації. Ви признаєте любої свідки? Ви нічим не Ну, Тому що вона сама зі Все, понімаєте? Формуйте, будь ласка, свої питання. А я ну, не походу. Так. Вам нічого письмово не треба формувати. Ну, а ви відео будете пересматривати і будете смотрети мої питання. Скажіть. Uh, uh, вы сказали, что uh, вот это, вы пошли в суд, в апелляцию. За какие деньги вы пошли? По программе? Uh, программе можете, можете, показать, покажите да мне ваши... Ця uh, э, квитанция надается до суду при подаче. Ее нет а, этой квитанции в суде. Я ее посмотрела. Она подается. Мы получили от апелляции. Нет. Почекайте. Направляется апелляционная скарга до суду с подтверждением склада судового сбора и копия позывной заявки называется вам. Ага. Копія позивної заяви вам була надіслана, да. а питання yes? про сплачення судового збору да? була надана до пересуду. Да? Тобто ми можемо взяти і посмотрети, хто сплачував цей збор. Гранти можливості, без... безплатна юридична допомога, там де перед... вона работає. Слушайте, Василий Петрович, чому така тайна з цими грантами і можливості? Безоплатна правою допомогу нам переконується. Вона в міністерство Стецюха. А, скажите, а РДА участвует в каких-то вот в этой программе государственных грантов возможностей? Грантов возможностей нет. Мы, соответственно, за заплату. Вообще ничего работу не получаем. Мы по за помощь. Надо ему за И, И больше ничего на территориях РДА не существует. Ни, ни, ни бесплатные психологи, ни комнаты доверия, ни вот о чем говорим. говорили. Все, это, все это, это а что? да? Громадок. Хорошо. Все, перес... Хорошо, отлично. Так, вам, Василий Александрович. Вот какие-то вот эти вот. Мы выходим, потому что, смотрите, полчаса уже нас Значит, вот здесь Смотрите, я уже понимаю, что вы и лучше меня знаете, что согласно закону, про... А, ой, извините, сейчас. Еще одно доказательство, я же вам Там, где сыщик Селезнёв, во главе с Домчинской разыскивали и имели какие вот. Появления. тут это это я публично все, что все люди знали. Мы же публично работаем. Да? Сейчас коротенькая запись Коваль. датированная два с половиной года назад. листа сюда и на рам. І я е, сказала, що, шановні, сьогодні ви довели до точки відпідня саме вашою. Я назвала, як це називається. Як це називається? Будьте добрі. Відновіть в межах повноважень, тільки засновник, а засновник, як є, Магазинська сільська рада, може проводити певного рівня розслідування службові. Ми ще минулому році доставили, що ми можемо дати. У вопрос, Татьяна Ивановна. Скажите, а почему я не была причинной, когда у вас были прямые расстояния Тоже не была причинной? Вы тоже не понимаете, о чем это сейчас? Санна Степановна, я приглашу, я уважно послухала всю видео, какие, а. э, какие расстояния. Она а. я, я, а, не, не понимает тебя да, хорошо. А я слышу, сейчас. сейчас я вам проясню. Можно... Баня... Можно... Баня... Василий Петрович, ну, смотрите, а в остальных все, что у парня Ирина Анатольевна Поварчук сказала, да? Орган управления молодец, как бумага. Распорядчик. Сейчас, секундочку. Вы же не понимаете, все. Расставляете меня облиться каждый раз. Сообщаем. Мой рабочий день очень долго. Мое здоровье родители, моих ням, детей. Очень долго. Будет вам распорячивать и дальше, пожалуйста, где вы за резолюцией. Были тоже. Вот вторая. Вот Одесса. Вы же закон процитировать не вы можете. можете? Вы вы можете не да, да, конечно, конечно. Мы до Одессы еще тоже доберемся. Все? Так, Василий Петрович, лично вам. Домчинская очень, очень мне помогала, даже поклялась собственными детьми. Очень помогала. Это видно на практике, это видно с этих талмуд. Четыре коробки у меня дома. Я сниму для людей видео, вот так выстрелю на весь первый этаж. Это помощь э -э -э, именно Домчинской. То ваша помощь приумножила вообще вашу совместную помощь. Скажите, Василий Петрович, ну когда с вами здесь сидели, да? Вы уроженец Куревича, и я уроженец Куревича, правда? Вы, на жаль, выучились, ну, уехали там, и не возвращались. Я туда возвращаюсь каждый раз, мне не стыдно туда возвращаться. Вы при особистом нашей приеме рассказали мне, что мы даже у меня какие-то там родственные связи, я не знаю, какие. Вы говорили, что когда вы были маленьким ребенком, вы кушали моей бабушке пирожки. Скажите, все, что вы вчера сделали со мной? А что? Подождите. Это что, начинка пирожков и бабушка горько встала? Нет. А что? Значит, Василий Петрович, вы голова, это и ничего, весь вот эти вот сотрудники, качество этих сотрудников зависит только от вас. Все, что ваши сотрудники делают, это только с вашего доступа. Если вы видите, а, вот э, пани э, да, Феодора Корчагина с новым духом не знает, что такое четыре основных закона. Вот она не знает их напрочь. Я ей говорю, возьмите мое устное звернение, что меня обнадили. Она говорит мне в открытые глаза, не буду брать, не буду, не понимает человек. Дальше, Василий Петрович, значит, вы отменили ваш особистый прием во вторник. Скажите, он как-то был связан с тем, может, я ошибаюсь. Сим, что я была у Поповой Марии в 10 часов утра в понедельник. кроме через полчаса мне позвонила в наш секретарь и сказала, что с быстрый прием отменяется. Он переносится на четверг. Спасибо вам большое. И попросила меня прийти и забрать а, на... ее. Нет, нет, вы не так. Я запитала вас, чем вам есть витамины в вашей смерти. Вы сказали, что не надо. Я буду в момент и заберу. Я заберу. Значит, я прихожу, а то, что было у Халенко, все можете посмотреть в видео. Значит, после этого, скажите, Василий Петрович, возможно ли связывать, может, я ошибаюсь? Я, я буду, если может быть, я ошибаюсь. Может быть. С вашим приходом в РДА через какое-то время, там через два или три месяца, началось полевание на моего адвоката. Я не говорю, что это вы, боже мой. Нет. А, но, ну, а, значит, вчера тоже есть видео, как ее называется, там с у вас там, Софрона. Да? Yeah. Вчера мне с полиции звонили, там приезжала следственная группа сюда. Может быть, без вашего веда. Может, это Сафронов? Ну, сказал, что он только вам перед голос. В открытом видео. Только вам. Но я не думаю, что Сафронов вот раз взял и, и побежал делать то, что он хочет мной из кабинета в кабинет, он там какие-то высланы, он измывался, вот это вот ихидство его, ну, это его, я не считаю, что это достойное поведение мужчины, это, ну, не хочу говорить, кто это. Ну, так вот, мне вдруг звонят вчера два таких звонка конкретных, я потом могу вам дать предоставить, что я срочно должна явиться в полицию, вы написали на меня заявление, скажите, мне звонила полиция в 5 часов, а вы заявление на меня писали с рабочего своего места или побежали Так, к... все, давайте закончим. Все с вами. Давайте э, питание заявка. Давай, Теперь я, питание послушайте. такое. Давайте. Все, давайте. я ухожу. Давай, да. Я... Хочу. Нет. Нет. Хочу. Совета Ярошенко, который вчера меня на принял, который вчера не занимался моим вопросом, а спрашивал, где я работала, какая у меня профессия и так далее. И тому ну, Хочу я вам поделывала. сообщить, подождите, не перебивайте меня, не перебивайте, я ухожу сейчас еще одна реплика и все. Да. Я довожу до вашего места. Значит, решение суда входит 3 августа в законную сеть. Я даю вам ровно 7 дней на решучие какие-то действия. Ничего не будет, я иду из суд особисто на вас с окремой ухвалой. В чем? В а Ну, суде вы задаете питание, сформулируйте свои питания. В чем то, что вы всех этих вот, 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 этих вот преступников всех покрываете? Вот в чем будет. Я прошу, ну, Спасибо мы... Спасибо. Спасибо. До, я... До свидания. Все, сейчас 暗卫不熟不喜